Друзья, всем привет! Электроскутер ЯД, наверное, правильно читається. Короче, поміняв я контролер, новий поставив. Предыдущий був слабенький та не видержав. От, підключив я все ж, фішки там некоторі там на ручку газа не сапали, то ерунда в цілому, звісно. От. І підключив я, включаю я його. І от слушайте, який звук. Тобто мотор колесо дергається і не їде. От. Короче, що треба зробити? Надо поменять зеленый и синим провода на фазы. То есть на выходе с контроллера там по цветам неправильно идет. Вот сейчас поменяю, покажу. Так, перекинув провода, включаем. И все работает. Правда, мне кажется, не знаю, у него максималка 30, надо проехаться, проверить, какая скорость. Так что такая мелочь, неприятно.